Обзоры биотоплива для биокамина. Вечный вопрос. Это содержание процентной спирта в них. 98 даже показывает. Дети отравятся или коты подохнут. Смело берите биокамины и будьте счастливы. Всем привет! Меня зовут Вань Яков, и с вами снова блог о биокаминах от Кромка. Закончились выставки, закончился Батимат, закончилась выставка каминов, и мы переходим к самому сладкому, это к обзорам. И первый обзор, который мы сегодня вам покажем, это обзор на биотопливо. Сотни людей в день ищут камины в интернете, но более 1000 людей каждый месяц ищут именно биотопливо. И в сегодняшнем обзоре мы расскажем все о топливе, как оно горит, сколько оно стоит, какой покупать, из чего оно состоит и все. Все это и не только в сегодняшнем видеообзоре. Погнали! Ну что, друзья, добрались мы до самого интересного, это до обзора биотоплива для биокаминов. Каждый, у кого уже есть камин, или кто-то хочет его приобрести, задумывается о том, какое топливо выбрать, сколько оно будет гореть, сколько оно стоит и много-много всего. В сегодняшнем обзоре мы вам все это расскажем, покажем, приведем несколько экспериментов. Надеюсь, что вы узнаете из этого обзора все, что должны знать о биотопливе для камина. И сегодня у нас 5 участников нашего тест-драйва биотоплива. Давайте с ними познакомимся. Первое – это биотопливо от компании The Fire. Второй наш образец – это фанол от компании Планика. Третий образец – это топливо от компании Luxfire. Четвертый – это биотопливо Profit от наших партнеров из Питера, нам прислали они. И последнее – это Firebird. Давайте все-таки начнем с того, что же такое биотопливо для каминов. На самом деле, это биоэтанол, которым пользуются все. Что такое биоэтанол? Это тот же этанол обычный, да, то есть, но с различными добавками, потому что, как вы знаете, обычный этанол, к сожалению, в нашей стране продавать нельзя. Но если продавали бы, то что было бы непонятно. Поэтому многие производители топлива стараются добавлять какие-то свои добавки, мешать и прочее. Давайте для начала посмотрим, что же производители биотоплива пишут на этикетках. У всех 4 образцов, у первых, состав практически один и тот же, то есть они заявляют, что это изопропиловый спирт, пропанол-2 и функциональные добавки. В отличие от нашего последнего испытуемого, это биотопливо Firebird, которое вы сейчас видите перед собой, у них в составе есть слово «вода». Зачем они добавили воду сюда? Вопрос хороший, будем тестить, узнаем. Второй момент, на который стоит обратить внимание, это сама тара для топлива. В образцах номер 1, 2 и 4 она удобная. То есть здесь колпачки, которые вы свободно сможете отодвигать и без проблем заливать, и даже для залива топлива вам не понадобится воронка. А вот образцы под номером 3 и 5, к сожалению, во-первых, у них очень какие-то неровные бутылки, они почему-то шатаются, и поставить ее ровно на стол, ну, проблематично, зачем вы такие делаете. И у них нет такой крышки, у них обычная крышка, как из-под минералки. Чтобы залить вам топливо в камин, вам в любом случае понадобится воронка. С одной стороны, это очень удобно. И вот донышко, конечно, ребят, ну почему такое сделали донышко, это очень странно. Давайте сейчас попробуем посмотреть, как заливается топливо в камин именно с таких крышек. И пойдем дальше. Теперь давайте попробуем залить в топливный блок топлива с этой крышечкой и посмотреть, насколько это удобно. В принципе, я чуть-чуть пролил прям, но это лучше, чем использовать все время воронку, где-то держать ее, вы будете вечно терять. Поэтому, что касается удобства пользования, конечно, лучше берите бутылки вот с такими крышечками, они более удобные. Третий момент, на что хотел обратить внимание, да, чисто визуальный, это цвет биотоплива. Состав все производители заявляют один, но по факту, если вы посмотрите более детально, топливо немножко отличается даже по цвету. То есть вот образец номер 1 и образец под номером 4 немножко отдают желтизну. То есть есть такое, да. Почему-то, с чем это связано? Ну, не знаю, возможно, те функциональные добавки, про которые они говорят и заявляют на этикетке, возможно, это они дают такой цвет. Что касается образцов под номерами 2, 3 и 5, то есть они полностью белые, полностью прозрачные. Четвертый момент, на который хотел обратить внимание, это исключительно субъективное мнение по поводу запаха. Все интересуются этим вопросом, пахнет ли биокамины, воняют ли они.
И это на самом деле не зависит от того, в какой вы топливный блок заливаете. Это 99% все зависит от биотоплива. Поэтому, если брать субъективно, то образцы под номером 1 и номером 4, честно говоря, на первый запах, то есть они попахивают текилой. На этом мнении сошлись все мы, хотя текилу мы не пьем, вот, но текила не попахивают. Если говорить про образцы под номером 2, 3 и 5, то по запаху это напоминает абсолютно чистый спирт, этанол. То есть никаких посторонних запахов, кроме спирта, вы не почувствуете. Пятый момент, на который мы хотели обратить внимание, и этим вопросом тоже, опять же, вы задаетесь и спрашиваете нас об этом, выветривается ли топливо или нет. На самом деле, конечно же, да. Это обычный спирт, пускай это будет биоэтанол или просто этанол, что мы потом выясним. Мы заготовили 5 маленьких топливных блоков и еще вчера налили туда по 100 грамм каждого биотоплива и оставили ровно на сутки. Вот сегодня мы пришли снимать этот обзор, и, к нашему удивлению, в наших топливных блоках практически его не осталось. То есть, если смотреть визуально, то вы увидите, что процентов на 90 биотоплива просто испарилось. Единственное, в образцах под номером 1 и под номером 4 его чуть больше, чем в остальных. Возможно, опять же, как я и говорю, это связано с функциональными добавками, которые указаны на этикетке. А вот, допустим, образцы под номером 2 и 3, ну, практически там нет топлива, оно прям вот, как говорится, на донышке. Поэтому вопрос по поводу, выветривается топливо или нет, я считаю закрытым. Это спирт, это этанол, это биоэтанол. К сожалению, мы не можем взять экспертизу его и выяснить на самом деле, что же залито в этих бутылках. Но по факту, то есть за сутки топливо выветрилось на 90%. Поэтому вопрос, который нам задают, а стоит ли тушить биокамин во время пользования или нет, мы рекомендуем вам не тушить биокамин, дайте ему догореть, ведь топливо, которое останется в топливном блоке, оно просто испарится и вы потеряете деньги. Незначительные, но все же, поэтому дайте биокамину догорать и никаких проблем. Первый тест, с которого мы все-таки начнем, мы все-таки проверим, если вдруг вы забыли топливо в топливном блоке, не дожгли его и хотите это сделать на следующий день, сколько оно будет гореть. Вот мы сейчас все образцы с вами выставим, подожгем и посмотрим по времени, насколько его хватит. Это будет наш первый тест. Давайте подожгем, засечем время и посмотрим. Видите, даже проблема, оно еле-еле зажигается. С точки зрения визуальной, вот, наверное, Zephyr, вот Profit неплохо горит. Вот горит неплохо Profit и Zephyr. Хотя вот Firebird тоже начинает потихоньку расходиться. Ну что, друзья, первый тест закончен. И как вы видели, Zephyr всех уделал. 12 с лишним минут оно горело, при учете того, что сутки все топлива были разлиты, да, то есть они практически выдохлись. Фанол абсолютно не справился, я даже не смог ее зажечь. То есть, хотя осталось там буквально, я не знаю, грамм 10, наверное, но я не смог его зажечь. Luxfire тоже долго боролся, но сдался. Zephyr, конечно, удивил нас. И образцы под номером 4 тоже быстро сдался, Profit питерские. И Firebird, в принципе, тоже надолго хватило. Но все выгорело, все топливные блоки пустые. Поэтому ответ на вопрос, стоит ли оставлять топливо в блоках, мне кажется, нет. Дайте ему догореть и сэкономите, пусть немного, но это будет вам в радость. Про запах. Как я и говорил, топливо под номером 1 и под номером 4 имеет небольшой специфический запах. Не спиртов, да, то есть, как мы говорили, пахнет немножко текилой. В отличие от образцов под номером 2, 3 и 5. Хотя в образцах под номером 3 и номер 5 производитель указан один и тот же. То есть это одна компания, которая делает для производителей топлива. Но, как вы сами видели, по
времени горения совершенно разные показатели. Приступим ко второму нашему тесту. Мы сейчас просто зальем в каждый топливный блок по 100 грамм топлива и посмотрим, засечем время, сколько они горят на самом деле. Колбу мы промоем, и чтобы не было подозрений, да, то есть каждое топливо будет заливаться в чистую колбу. Ну что, поджигаем, засекаем, посмотрим, как они справятся с этим испытанием. Ну что, друзья, закончили мы второй наш тест-драйв. Как вы сами успели убедиться, по горению, по визуальному, в принципе, отличий между топливом никакого абсолютно нет. Но по времени, как вы видели, все-таки есть небольшие различия. И здесь лидером оказался, как ни странно, но Luxfire. Дольше всех он погорел, пускай там не намного. Но все же, а вот та же самая Phenol и Firebird оказались слабаками и самые первые этой потухли. Топливные блоки, которые мы использовали, внутри не имеют никакой ни ваты, ни утеплителя, ни прочей гадости. Поэтому срок горения топлива мы засекли именно в этих блоках. Но у нас есть еще блоки, в которых используют специальный наполнитель, да, якобы от переливов или от того, что опрокинуть можно топливный блок и топливо не исчезло. Вот. И следующий тест мы хотели бы замерить, сколько будет гореть топливо этих брендов именно в блоках с наполнителем. Поэтому сейчас мы также нальем в наполнитель по 100 грамм в каждый топливный блок и посмотрим, засечем, сколько прогорит топливо именно в этих блоках. Вот такие блоки, в которых наполнителем является керамическая вата. Сейчас мы попробуем залить топливо в них и посмотреть, насколько хватит горения именно в этих блоках. Подошел к концу наш предпоследний тест-драйв, и мы тестировали топливные блоки с наполнителем. И как вы заметили, Zephyr и Luxfire боролись до конца, но Zephyr в этой битве победил. В принципе, не сказать, что прям глобальная разница по времени горения, плюс-минус, но 10 минут есть. С учетом того, что объем горелки с ватой в диаметре в 2 раза меньше, если это пересчитать по времени, то топливные блоки с ватой горят немножко меньше, чем без нее. Может быть, вата что-то впитывает, да, оставляет себе, но получается блоки без ваты горят дольше, чем с ватой. И остался у нас последний тест, который мы хотели провести с нашими топливом. Это содержание процентной спирта в них. Мы сейчас возьмем спиртометр и померяем на количество процентов этого спирта в нашем топливе. Ну, давайте начнем с Zephyr по порядку. Опускаем спиртометр. 94%. Второй топливо у нас это Phenol. Давайте посмотрим. Phenol показывает там 96. 96. Luxfire показал 96. Питерский профит 96. 98 даже показывает Firebird. Ну что, друзья, спиртометр показал, что в принципе плюс-минус 1-2 градуса тут не играет, наверное, роль. Firebird показал 98, возможно, какие-то погрешности спиртометра. Но плюс-минус значения у всех одинаковые. Давайте, наверное, подведем какой-то итог нашего сегодняшнего теста. Первое, да, что мы, наверное, сегодня выяснили: не оставляйте биотопливо в топливных блоках, потому что оно выветривается быстро, то есть за сутки оно практически все испарилось.
Второе, если говорить по именно запаху, то есть ни одного из топлива, прям какого-то резкого запаха спирта, ни какого-то неприятного запаха мы не ощутили. Это чисто субъективное мнение, то есть, ну, сказать, что какое-то из них там вонючее или прямо до тошноты, мы этого не обнаружили. Третье, наверное, по удобству пользования. Я все-таки отдаю предпочтение вот таким бутылкам с крышечками. Единственное, что у Luxfire и Firebird, что за бутылки, ну, какой-то кривой, она вот еле стоит на столе. То есть по удобству, конечно, вот с такими крышками будет намного удобнее. Что касается времени горения, тест, который мы проводили первый на выветривание, да, топлива, то есть здесь, конечно, победителем был Zephyr, он там продержался 12 минут, больше всех. По обычному горению, то есть без наполнителя, здесь также у нас в лидерах идет и Zephyr, и Luxfire, и Profit. Там, в принципе, разница 2-3 минуты не такая существенная. Ну и с ватой можно сделать вывод, то, что топливные блоки с ватой горят, конечно, меньше по времени, чем без нее. Возможно, она что-то впитывает там в свою вату, да, и так далее. Мы пока этих подробностей не знаем, то есть, ну вот, то, что вы видели, можете убедиться. И, наверное, последний вопрос, на который все хотят знать ответ, это, наверное, сколько стоит каждый вид топлива. Мы сейчас тестировали самые популярные виды топлива, то есть то, что есть на рынке. Есть какие-то еще топлива, мы их видели, но не стали их брать на тест, потому что выбрали вот самые популярные, то, что есть в интернет-магазинах, то, что можно сюда найти. Итак, давайте по цене. Первое, да, Zephyr за 1,5 литра они предлагают всего лишь 440 рублей. Дальше Фанола, здесь немножко дороже все идет, 1,5 литра вам обойдется в 600 рублей. Третье, Luxfire, 1,5 литра, 450 рублей. Дальше Profit здесь немножко выбивается, и 1,5 литра вам обойдется примерно 810 рублей. Ну и последний, это Firebird. Здесь за 1,5 литра предлагают они 410 рублей. В принципе, вот Фанола и Profit по цене, как вы видели, немножко дороже. Да? То есть, вот, наверное, что мы можем рекомендовать по истечению всего нашего обзора? Наверное, все-таки это Zephyr и Luxfire. То есть по времени плюс-минус какие-то минуты. Единственное, что по запаху, то есть Zephyr все-таки отдает не спиртом, а какой-то вот присадкой, что-то в виде текилы, почему-то нам кажется. И мне даже цвет бутылки, как мы говорили в начале теста, немножко другой. Так что Zephyr и Luxfire, в принципе, и по цене, и по характеристикам, которые мы сегодня тестировали, по содержанию там спирта, наверное, вот они получили главную корону нашего теста. Поэтому покупайте их, они, в принципе, есть в каждом магазине. Я оставлю ссылку на описание в том интернет-магазине, где мы купили. Там был и Firebird, и Luxfire, и Zephyr, все эти топлива были. Вот, поэтому смело можете покупать любое топливо, запаха от него резкого мы нигде не обнаружили. По времени горения плюс-минус. И самое главное, что я забыл сказать за этот весь тест, не вздумайте, пожалуйста, употреблять его вовнутрь. Да? Итак, друзья, вечный вопрос, воняют ли биокамины или нет, в принципе, я думаю, решенный. То есть, как конкретно какой-то вони, отвратительного запаха, ни одного топлива мы не почуяли. По цене, как видите, плюс-минус цены бегают. Но биокамин действительно та вещь, которую вы можете приобрести в квартиру, в дом. Не беспокоиться о том, что это будет или вонять, или дети отравятся, или коты подохнут. Вот, поэтому смело берите биокамины и будьте счастливы. И напоследок, если вам нравится то, что мы делаем, подписывайтесь на наш YouTube канал, и мы будем снимать еще кучу полезного контента.